Центральная городская библиотека имени Ломоносова проводит акцию «Читаем стихи Ольги Фокиной» в ознаменование юбилея большого русского поэта. Ольга Александровна Фокина награждена Государственной премией имени Максима Горького, лауреат Большой литературной премии России, а в 2022 году отмечена патриаршим знаком за вклад в развитие русской литературы. Различные издательства России выпустили около 30 поэтических сборников Ольги Александровны Фокиной, а многие ее стихи стали популярными песнями. Произведения Ольги Александровны Фокиной читают Татьяна Семьина, сестры Любимовы и Любовь Горганчук. Вот какая стужа к вечеру! На печи страшно запечено, лют мороз, березда грыз, принялся за ребра исп. Говорила мама: «Доченька, не ходи из дому к ночи-то». А я двери деготьком, да на улицу бегом, да бегом по заполеннице, ведь сегодня воскресенье. Юбка с утра наутюжена, дожидать ли чая ужина. Дверь не выдала, не скрипнула, мать не видела, не вспыхнула. Скрипы-скрипы мои валенки побежали в гости к Аленьке. Где-то там, среди неволока, ходит, мерзнет возле елок он. Терпеливо дожидается, ожиданием согревается. Скрипы-скрипы мои валенки прибежали. Где же Аленька? В тишине непотревоженной небо лесом огорожено. В небесах луна дурачится, то покажется, то спрячется. Погоди, луна! Не прячься-ка, посвети-ка, не дурайся-ка, дай взгляну вокруг попристальней, не бежит ли милый издали. Скрипы, скрипы мои валенки, я-то здесь, ну где же Аленька? Посмотрю, с пути не сбился ли, за кустом не притаился ли. Нет, не бывана, не хожена. На суметах снег ровнешенек, вся дорога перевьюжена. Зря я маму не послушала. Гордая моя мама, горькая твоя доля, голову носить ниже так и не научила. Держишь ее как надо, дерзостью встретишь дерзость, в десятеро заплатишь людям за доброту. К белым твоим сединам бережно прикасаюсь, будто бы это боли, собранные в жгуток, будто бы это беды, те, что отбедовала. Густо, к одной и другая, разбередить боюсь. Настежь ворота, родимая дома, сами собой меня ноги несут. В клетке дрова, огород не изломан, грядки ухожены, куры бегут к полной воды черепинки знакомой, к зернам, насыпанным возле крыльца щедрой рукой. Да, родимая дома, и не прогонишь улыбку с лица. Так и ступлю за порог, улыбаясь, с плеч моих тяжести, сердца замок.
Теплого дерева нежно касаюсь. Здравствуйте, стенушки, пол, потолок. Здравствуйте, ходики, лавки, окошки, стол, под который ходила пешком. Неподметенного солнышка крошки, что сквозь черемуху на пол тишком. Так постою, отдышусь, успокоюсь, из рукомойника полоснусь. По полу, мытому явно дресвою, бережно, сладко босая пройдусь. Гостюшка сяду на мамину лавку, силясь улыбку в себе погасить. Пестрый котеночек мяконькой лапкой за ногу тронет, играть пригласит. Скрипнет родимая крашеной дверью и переставит ведро за порог. Здравствуй-ка, здравствуй, ушнуй-ка времю, сбегала я за водой на чаек. А ландыши растут на круче, где папоротники дремучи, где ели хмуры бородаты, где заблудилась я когда-то. Тот день был не совсем обычен. Десяток спелых земляничин несла я в кулаке зажатом на радость маленькому брату. Десяток земляничин первых несла и потихоньку пела, и птицы надо мною пели, пока не обступили ели. Я испугалась, оглянулась, и песенка моя споткнулась. А папоротники молчали, а ели головой качали. И ни тропинки, ни следочка, лишь три невиданных цветочка, зажатые в еловых лапах. И запах, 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 запах. Мне было лет совсем немного. Не сразу я нашла дорогу, не скоро оказалась дома, но с той поры зато знакомо, что ландыши растут на круче, где папоротники дремучи, где ели хмуры бородаты, где заблудилась я когда-то. В неизменной фуфайке сосновых лесов холодна порой дикова. Ты не рядишься в крылышки парусов, лишь плоты на тебе, как заплаты. И хотя день и ночь сарафан голубой катерами прилежно утюжишь, все равно не досуг любоваться собой. Приближаются долгие стужи, а когда по ночам на твоих берегах запоют о красавице Волге, соберешь ты и спрячешь поспешно в рукав частых звезд голубые осколки. А на утро опять пароходом гудеть, росы вспыхнут и высохнут вскоре, только мелкая дрожь пробежит по воде от истока
до Белого моря. О разливах, о плесах твоих золотых мало песен поется в народе. То ли люди не видят твоей красоты, то ли слов, чтобы спеть, не находят. То ли люди не видят твоей красоты, то ли слов, чтобы спеть, не находят. Разлилась река озером. Озеро с океан, чайка над волной козырем, а перевозчик пьян. Поднесу ему водочки что-нибудь закусить. Лодочник мой, лодочник, милый, перевези. Ты же кавалер ордена, пасовать тебе срам. За рекой моя родина, родина моя там. Лодочник тряхнул космами. Ехать вот в такой дождь носит вас лешак веснами. Просишь, повезу, что ж. Лодочник меня выручит, выполнив и свой каприз. Лодку на волне выкачнет и кувырком вниз. Мериться с волной силою самое не пора. Но волна нас милует, лодочник и сам рад. Лодку подтянул к берегу старый, как юнец резв. Вещи передал бережно, хмелю не в глазу трезв. Шапкой помахав издали, в зыбкую уплыл жуть. А передо мной выстали, еле преградив путь. Чемодан с земли подыму, хохотнет в кустах дрозд. Мне еще идти до дому около 8 верст. Полем не пройдешь, водина, лесом засосет грязь. Родина моя, родина, надышусь тобой всласть. В маленькой деревушке, окруженной со всех сторон елками да елушками, да голодным криком ворон, в доме, где ни горбушки хлеба на 6 едоков, не было у меня Пушкина, как не было башмаков. Жизнь начиналась с этого кончика грядки, где маем едва пригретая, вешним ручьем разведанная, розовая, несъеденная луковка в борозде. Все, что рожали полосы, шло на прокорм войне. Жизнь начиналась с колоса в мерзлой еще стерне, с мягкой большой горошины, высунувшей росток, с мерзлой сырой картошины, вытертой о листок, знаю теперь грамматики, скопанных корешков, счищенной мать и мачехи, с пестиков, с петушков. Если рука приучена брошенное поднять, поднятое неизученным ей не бросить опять. Встылую землю пятками, к теплой стене лопатками выискан уголок. Не увидала матка бы, где ты там, под заплатками, подобранный листок? Ворон к ворону летит, ворон ворону кричит. Ворон, где б нам отобедать? Буква П, точка. Прибежали в избу дети, в торопях зовут отца. Папа, папа, буква П, точка.
Старуха сидит под окошком, на чем свет стоит, мужа ругает. Дурачина ты, прямой простофиля. Буква П, точка. Глядь, поверх текучих вод лебедь белая плывет. Здравствуй, князь ты мой прекрасный. Буква П, точка. Только рвану завороженная вдаль, как тропою лесной, П на ворота похожая встанет стеной крепостной. Буква П, точка, коротенькая строчка, на исходе ночка, не в бреду ли дочка? Так и есть, жарок. Не поднимать бы лучше этих волшебных строк. Стали они меня мучить голоду, что ли, назло. Стали звучать и биться крыльями, стали звать в стаю соединиться, место в строю занять. Скатываясь с горушки, вслух издевались подружки. Ну, зазубрилась совсем. А у меня под подушкой, а вернее под тем, что за место подушки, книга с названием Пушкин, книга стихов и поэм и сказок.